Это программа и Сегодня мы говорим про лечение сычу каменной хворобы. И я нагадаю, что для вас працюет форум нашей программы, где вы также можете ставить все свои вопросы нашим экспертам. Форум находится на сайте телеканала Тонис. А, пана Пане я сегодня вопросы для вас, с вашего дозволу. А, Артура, Артур, 46 роки в Бориспиль. Здравствуйте. У меня обнаружили в правой почке камень 3 на 4 мм. Почечные колики пока не беспокоят. Следует ли мне уже сейчас выгонять камень, если боли не беспокоит? не трогать а, пока нет. То есть, если болевых ощущений, то нужно камень. Ну, во-первых, если мы говорим действительно о наличии камня 3 на 4 миллиметра, это действительно подтвержденный камень, то это самое время его как раз уже начинать трогать, стимулировать. И это самое время посещения мочегонных курортов, обильного питья, активных упражнений, в зависимости от расположения, если камень находится. Есть возможность, что он в принципе сам уйдет. Да, по, по, по мировой статистике 85% камней до 5 мм выходит практически беспроблемно. И э безболезненно или все болезненно? Но лучше перенести почечную колику по поводу камня в 3 мм, чем потом заниматься лечением полутора сантиметрового или 5 сантиметрового. Камня. Ну, конечно, вообще, чтобы не было боли, чтобы в частности обратиться до лекарей. Вам дякую. Наступное запитание. Мария, место Харьков. Здравствуйте, доктор. Вчера тянули петлей камень из мочеточника. После этого рентген показал, что его там нет. Но сегодня продолжаются приступы почечной колики. А как такое может быть? Собственно, камень уже на мае, а все равно колика залишилась. Ну, нахождение камня в мочеточнике, а кроме того проведенное хирургическое, пусть и малоинвазивное вмешательство по удалению петлей и камня, ясно дело, возникает отек слизистой мочеточника в этом месте. Уретрит. Не не, даже, не, не, не уротерит, а просто уротерит, скажем, ага. Уротерит это просто отек ткани, может быть даже без активного воспаления, отек ткани, который тем не менее поддерживает сужение моче, мочеточника и таким образом, к сожалению, на протяжении нескольких дней придерживает задерживает выделение почкой мочи в нормальной ситуации. Обычно... Да, обязательно должно пройти, но обычно, скажем... При адекватном и... э, лечении, так понимаю, назначают антибактериальные, антибактериальные... Да, не, не форсировать прием жидкости, и зачастую после данной процедуры, на некоторых, в зависимости, опять-таки, от количества и размера камней, устанавливают или катетер наружный, который через мочепускательный канал заходит в почку и дренирует ее через место суженное, или даже устанавливается так называемый стенд. Это загнутая с двух сторон трубка, перфорированная по всей длине, которая одним концом находится в мочевом пузыре, а другим в почке, таким образом наружу ничего не торчит. Моча угу. из почки беспрепятственно через место имевшегося воспаления, нахождения камня поступает в мочевой пузырь и удаляется, соответственно, в зависимости там, через неделю или через месяц. Еще а, одно а, Виктория. Здравствуйте, доктор. Моему отцу 76 лет. Ему 30 лет назад а, вырезали камни из почки, а они снова выросли и по УЗИ сказали, что камни а, крыловидные. Можно ли в вашей клинике а, прооперироваться, вырезать камни если мы из винницкой области и какие документы надо собирать заранее большое спасибо за ответ а люди так, с Двинецкой области, я думаю, подрапыт, это вам мы принимаем пациентов всей Украины, в этом нет никаких ограничений. Направление нужно? Уролога? А где или... ты документы да. с собой? Ну, хотя бы, чтобы было понятно, если у человека уже сделана компьютерная томография, mm -hmm. или, например, рентгенологическое обследование, с которым он есть, если у него есть снимки, которые показывают функцию почек, или данные обследования, скажем, 30-летней даже давности, все равно для истории и для постановки правильного диагноза и выбора тактики это важно. 76 лет. Это возраст для оперативного вмешательства или же нет? Значит, сам по себе приходится иногда оперировать и в 85, и в 90. Разговор идет о том, насколько эти камни, а, его беспокоят, б, насколько нарушена функция почек и насколько, скажем, проведенное вмешательство по удалению этих камней приведет к улучшению его состояния или не приведет возвращаюсь. Если, например, любое оперативное вмешательство, оно должно, ну, как минимум, не повредить, а хотя бы, скажем, хоть немножко лучше состояние. И если у больного, например, кроме крововидных двусторонних камней, имеется тяжеленная бронхиальная астма или три перенесенных инфаркта, то в этом случае еще неизвестно, что ему лучше, жить с этими крововидными камнями или идти на большой риск операции любого Наркоз? Наркоз, тяжелый послеоперационный период, Проблеми можливі, з центральною нервною системою, ну і так далі. Тут ви знаєте, я думаю, що приховане ще одне запитання: ну чому так вирізають каміння, так видаляють їх, а потім вони з'являються знову? Чи існує сьогодні такий метод лікування, щоб ну не відбувалися рецидиву, чи не так? Правильно. Значит, это самое главное нужно понять, что избавление от камней любым методом, будь то метод самоизгнания камня, будь то метод дробления, о чем, наверное, будет еще говориться, то ли контактного, то ли дистанционного, или открытой операции, это действительно борьба со следствием нарушения метаболических процессов. Это удаление камня без какой бы то ни было гарантии нерецидивирования в ближайшем будущем. Что касается профилактики, это совсем другая история. Это назначение лечения, диеты, антибиотикотерапии, контроля наличия микрофлоры в моче, регулярные ультразвуковые, рентгеновские и так далее исследования, которые позволят, скажем, выявлять. Но ясное дело, что если имеется центр камнеобразования, то камень будет расти, у него просто нет другого варианта. Сергей Александрович, не есть ли в этом проблема отношения э, людей к мочекаменной болезни? Потому что многие считают, ну, удалю я этот камень, да, то есть я буду заниматься лечением. А ведь э, вот как в данной ситуации он опять будет он может. снова. Он может, да. Э -э, просто хотелось бы от вас услышать, какие бывают осложнения, если ничего не делать. То есть одно из осложнений мы услышали, это... Э, приступы почечной колики. Но ведь бывают еще более грозные. Вся проблема это в том, что действительно, э, скажем, урология и проблема мочекаменной болезни это не, не косметология. Когда люди идут подтянуть, скажем, там, угол глаза или немножко там заломать ну, ухо. Или... <свеческий. Да. <свеческий> к, нам, к нам люди приходят, к сожалению, 99% все приходят с проблемами. Почему? Потому что, с одной стороны, проблемы заставили их провести обследование по выявлению камня, и потом он приходит, понимая, что, скажем, у человека нет других вариантов. А что касается осложнений, чем в первую очередь вообще опасна мочекаменная болезнь? При любом расположении камня и перекрытии какой бы то ни было, скажем, участка мочевой, мочевой делительной системы, да, это, скажем, развитие нарушения функции почки. Это, скажем, то, что есть. За камень расположены в и, и прекративший доступ мочи, естественно, нормальный, из почки мочевой пузырь, чреват развитием острого воспалительного процесса пилонефрита с развитием гнойников на, на, поверхности почки и внутри ее, с распространением этого воспаления за пределы почки, что может привести вообще к необходимости не просто операции, а удаления такого измененного органа. Мы уже скажем не про неимоверный боль при этом и все, Ну, с боли, о боли тут не говорят. А если... у нас телефон телефонный звоночек, давайте послушаем. Витаем вас. Я звоночек. Витаем, витаем. Скажите, пожалуйста, у меня вот обнаружили в правой почте камень 2 см на сантиметр 700 см. И меня отправляют где-то на Львов или в Хмельницк, чтобы проводить операцию. Ну, Дякуймо. я думаю, что они поступают совершенно правильно, потому что на, и в Львове там очень сильная урологическая школа, которая владеет методиками всеми, начиная от малоинвазивных и до открытых вмешательств.